Бесцветно красуется Раевская пустынь, ярко зарю солнечную от востока воссиявшую воспрившей владычице, чудотворную твою икону, ей уже разгоняющим по искушении бедотворпивших наши и все страны христианские осыкнули вражи, и спаси души наша, яко милосердная заступница рода христианского. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне Пресное во веки веков, аминь. Тебе, избранный от всех родов Божией Матери, благодарственное пение приноси пришествием честные Твои, а иконы раби Твои, Богородице, озаряй ими. Но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бесвободи, назовем.